1976 році з глибин Радянського Союзу долинув таємничий радіосигнал, що дріботів, як дятел. На Заході боялися, що це новий вид зброї. Та український художник Федір вірить у страшнішу версію. В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти. Могла ли быть связь русского дятла и авария на Чернобыле такая? Невже чорнобильська трагедія не випадковість, а злочин? Я хочу узнать. И кто в этом виноват? І злочинці повертаються. Кто на них надавил и взрываются. Полковник говорит тебе, Иру, говорит, такая проблема. Ну, такая проблема, что убить могут. Сейчас я не для камеры. Я боюсь. Советская система зла. Как ты заметил, ведут в Москву. Чернобыльской катастрофе нет. Это был придуманный. В этой трагедии должны быть свои причины. И случайностей не бывает.